государством. Поэтому нам просто предлагают в лесу выловленного дикого медведя посадили в клетку и говорят, иди заходи в клетку и живи с ним дружи. Подай ему лапу с этим зверем и живи дружно. Вот что такое Россия. Что представляет о себе чеченская оппозиция? Весь мир знает, что никакой оппозиции здесь не было, нет на сегодняшний день. Оппозиция должна иметь радикальную программу, свою общественно-политическую структуру, зарегистрированную деятельность, которая признана э, в правовом отношении, принята, признана в своей э, структуре, в подходах. Ничего подобного нет. Россия собирает. Всех бандгруппировки преступников в России. Их называют кличками-оппозиционеры, вооружают их до зубов, платят им огромные деньги, отпускают на это несметные средства, просто немыслимые даже нормального человека воображения. Танки, ПТры, самолеты, грады, смерчи, ураганы уголовщина, подготовка их за пределами республики на территории России, на специальных базах, военные специалисты России, спецслужбы России. И для примешки несколько значит, уголовников из чеченской национальности, и это называется весь винегрет оппозиции. Оппозиция по-российски, по а по сути дела русизм. Обыкновенный русизм, страшнее фашизм, нацизм, расизма, всех человеческо-ненавистских идеологий, возведенный в пыщий ранг государственной политики России. Русизм страшнее фашизма. Когда фашизм пошел по Европе и миру, и наступил на хвост России, она первая заголосила, спасайте весь мир. И весь мир пришел на помощь в борьбе с фашизмом, и сами немцы пришли. И сами немцы отвергли первые и весь мир отверг. Эту чему. А теперь, когда русизм уничтожает целые народы, и сметает с лица земли, причем выбирая самую беспомощную жертву. Всю историю России она выбирает самую беспомощную жертву на полное физическое уничтожение. И реалистическое устрашение мира, вот какие мы идеи. сильные, мощные, что мы можем, какие коварные, злые, хищные. Нагорный Карабах вычленили. И уничтожили полностью это образование. Далее пошли Абхазию, вычленили. Из Кавказа, из Грузии, уничтожили весь потенциал. Войну с Грузией, Армению с Азербайджаном. А по сути дела российские спецслужбы, российские войска, российское вооружение, российская техника. Южная Осетия вычленили, уничтожили. Северная Осетия, Ингушетия вычленили. И физическое уничтожение целых народов. Насилие, смерть, кровь, уничтожение народного потенциала. Российское руководство всю свою историю, когда ей было тяжело, бежало, значит, на подписание договоров, которые она никогда не соблюдала, не будет соблюдать и не мыслит. Как только укрепится, так начинает снова вычленяет самого слабого и начинает над ним издеваться. Такова Россия, империя зла. Империя зла, как была, есть и остается. Хищность свою, алчность, беспощадность, бездуховность, безнравственность продемонстрировала на